Шла война к тому Берлину, шел солдат на тот Берлин. Матушка, не плачь по сыну, у тебя счастливый сын. Матушка, не плачь по сыну, у тебя счастливый сын. О, друг! Я не думала, что тишина страшнее всего, что оставит война. Так тихо, что мысль о войне, как вопль, как рыдание в тишине. Здесь люди, рычая, свиваясь, ползли, здесь пенилась кровь на вершок от земли. Здесь тихо, что мнится вовек, сюда не придет ни один человек. Ни пахарь, ни плотник, ни садовод, никто. Никогда-никогда не придет. Так тихо, так немо, ни смерти, ни жизнь. О, это суровие всех укоризн! Ни смерти, ни жизнь, немота, отчаяние, стиснувшее уста. Безмирно живущему мертвые мстят. Все знают, все помнят, а сами молчат. Эй, солдат, смелее в путь-дорожку. Путь-дорожка огибает мир. Все мы дети, оловянные ложки, и ведет нас юный командир. Гремят наши пушки, штыки блестят. Хорошая игрушка, дешевая игрушка, коробочка солдат. Командир моложе всех в квартире, но не сыщешь лучше молодца. При таком хорошем командире рады мы сражаться до конца. Гремят наши пушки, штыки блестят. Отличная игрушка, любимая игрушка, коробочка, солдат. Всех врагов мы сломим понемножку, все углы мы к вечеру займем. И тогда об оловянной ложке и о командире мы споем. Гремят наши пушки, штыки блестят. Первейшая игрушка, храбрейшая игрушка, коробочка, солдат. И вновь зима, летят метели, враг, все еще в городских ворот. Но я зову тебя на новоселье, мы новосельем встретим Новый год. Еще враги, свирепые, бесцельные, ведут обстрел по городу со зла. И слышим хрустины и плащ стекла. Но я зову тебя на новоселье, смотри, вот новое мое жилище. Где старые хозяева его? Одни в земле, других нигде не сыщешь. Нет ни следа, ни вести, ничего. И властно воцарилось запустение, в когда-то светлом, радостном дому дышала смерть над городские стены, твердя, быть пусту дому твоему. Здесь холодом несло из каждой щели. Отсюда человек ушел. Но вот, зову тебя сюда, на новоселье, под этим кровом встретить Новый год. Смотри, я содрала с померзших стекол унылые бумажные кресты. Зажгла очаг, огонь лучист и тепл. Сюда вернулись люди, я и ты. Вот здесь расставим мы библиотеку. Здесь будет стульчик, столик и кровать. Для очень маленького человека он в этом доме станет подрастать. О, строгие взыскательные тени былых хозяев дома моего!
Благословите наше поселение, покой и долголетие его. И мы тепло надышим дом, который был занят смертью, погружен во тьму. Здесь будет жизнь! Ты жив, ты бьешься. Город, не быть же пусту дому твоему. Перед войной я написал подвал про книжицу поэта ленинградца и доказал, что если разобраться, поэт довольно скучно напевал. Я сдал статью и позабыл об этом, за новую статью бы взяться рад. Но через день бомбили Ленинград, и автор книжки сделался поэтом. Все то, что он в балладах обещал, чему в стихах своих трескучих клялся, все выполнил, боролся и сражался, и смертью храбрых, как предвидел, пал. Как хорошо, что был редактор зол, и мой подвал крестами переметил, и что товарищ, павший перед смертью, его, скрипя зубами, не прочел. Уже не любит слушать про войну прошедшую. И как я не взгляну с эстрады в зал, томятся в зале. Мол, что-нибудь бы новое сказали. Еще боятся слушать про войну грядущую. Ее глупизну небесную с грибами убивающего цвета. Она еще не родила поэта. Она не закусила удила. Ее происшествие еще не ясны сроки. Она писателей не родила. А ныне не рождаются пророки. Солнце жжет, тихая долина, отгремел в долине бой. Где ж ты, дочка, где ж ты, Лина? Что случилось с тобой? Или твое не слышит ухо, или дошла ты до беды? Отзовись, твоя старуха принесла тебе воды. Дочь молчит, не отвечает, не выходит наперед. Мать родную не встречает, ключевой воды не пьет. Спит она под солнцем жгучим, спит она с ружьем в руке, на сыпучем, на горючем, окровавленном песке. Платье девичье измято, и растрепана коса, и, не двигаясь куда-то, смотрит темные глаза. Мать сама глаза закрыла, молчалива и проста. Мать сама ее зарыла у зеленого куста, положила серый камень на могилу на ее, прядь волос взяла на память, и еще взяла ружье. И по горным переходам, через камни и пески, со своим пошла народом на фашистские полки. За страну пошла родную, за великие дела, и за воду ключевую, что не выпита была. Сердце в гневе, сердце в горе, сердце плачет и поет. По долинам и по взгорьям шла дивизия вперед. Огонек чадит в жестянке, дым махорочный столбом. Пять бойцов сидят в землянке и мечтают кто о чем. В тишине да на покое помечтать оно не грех. Вот один боец с тоскою глаз сощурил, молвил «эх». И замолк, второй качнулся, подавив протяжный вздох. Вкусно дымом затянулся и с улыбкой молвил «ох». «Да», — ответил третий, взявшись за починку сапога, а четвертый, размечтавшись, пробасил в ответ «ага». «Не могу уснуть, нет мочи», — пятый вымолвил солдат. «Ну чего вы, братцы, к ночи разболтались про девчат?» Ах, война! Что ж ты сделала, подлая? Стали тихими наши дворы. Наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры. На пороге едва помаячили и ушли за солдатом солдат. До свидания, мальчики. Мальчики, постарайтесь вернуться назад. Нет, не прячьтесь, вы будьте высокими. Не жалейте ни пуль, ни гранат. И себя не щадите вы. И все-таки...
постарайся вернуться назад. Ах, война, что ж ты сделала, подло? Вместо свадеб разлуки и дым. Наши девочки платьица белые сдарили сестренкам своим. Сапоги, ну куда ж от них денешься? На зеленые крылья погон. Вы наплюйте на сплетников, девочки, мы сведем с ними счеты потом. Пусть болтают, что верить вам не во что, что идете войной наугад. До свидания, девочки. Девочки, постарайтесь вернуться назад. Шла война к тому Берлину, шел солдат на тот Берлин. Матушка, не плачь по сыну, у тебя счастливый сын. Шел немедленно, не быстро, не жалел солдатских ног. Матушка, ударил выстрел, покачнулся твой сынок. Опрокинулся на спину и застыл среди осин. Матушка, не плачь по сыну, у тебя счастливый сын. Трус притворился храбрым на войне, поскольку трусам спуску не давали. Он, бледный, в бой катился на броне, он вяло балагурил на привале. Его всего крутило и трясло, когда мы попадали под бомбежку, но страх скрывал он тщательно и зло, и своего добился понемножку. И так вошел он в роль, что наконец стал храбрецом, почти уже природным. Неплохо бы, чтоб, скажем, и подлец навечно притворился благородным, скрывая подлость, день бы ото дня такое же выказывал упорство. Во всем другом естественность ценя, приветствую подобное притворство. На носилках около сарая, на краю отбитого села, санитарка шепчет, умирая: я еще, ребята, не жила. И бойцы вокруг нее толпятся, и не могут ей в глаза смотреть. 18. Это 18, но ко всем неумолима смерть. Через много лет в глаза любимый, что в его глаза устремлены, отблеск зарева, колыханий дыма, вдруг увидит ветеран войны. Вздрогнет он и подойдет к окошку, закурить пытаясь на ходу. Подожди его, жена, немножко. В 41-м он сейчас году. Там, где возле черного сарая, на краю отбитого села, девочка лепечет, умирая: я еще, ребята, не жила. Стираются лица и даты, но все же до последнего дня мне помнить о тех, что когда-то хоть чем-то согрели меня. Согрели своей плащ-палаткой или тихим шутливым словцом, или чаем на столике шатком, или попросту добрым лицом. Как праздник, как счастье, как чудо идет доброта по земле, и я про нее не забуду, хотя забываю о зле. Мы стояли у Москвы реки, теплый ветер платьем шелестел. Почему-то друг из-под руки на меня ты странно посмотрел. Так порой на чужих глядят. Посмотрел и улыбнулся мне: ну какой же из тебя солдат? Как была ты, право, на войне? Неужели спала ты на снегу, автомат пристроив в головах? Понимаешь, просто не могу я тебя представить в сапогах. Я же вечер вспомнила другой. Минометы били, падал снег. И сказал мне тихо: дорогой, на тебя похожий человек. Мы лежим и мерзнем на снегу, будто и не жили в городах. И тебя представить не могу в туфлях на высоких каблуках.
ко всему привыкают люди. Так заведено на земле. Уж не думаешь, как о чуде, о космическом корабле. Наши души сильны и гибки. Привыкаешь к беде, к войне. Только к чуду твоей улыбки невозможно привыкнуть мне. Неужто для того рождались люди, чтоб мир порос забвение травой? Уже четвертый мировой не будет, лишь не был бы третий мировой. Был у майора Деева товарищ майор Петров. Дружили еще с гражданской, еще с 20-х годов. Вместе рубали белых шашками на скаку, а потом служили вместе в артиллерийском полку. У майора Петрова был Ленька, любимый сын. Без матери, при казарме, рос мальчишка один. Если Петров в отъезде, бывало вместо отца, друг его оставался для этого сорванца. Вызови Деев Леньку. А ну, поедем гулять! Сыну артиллериста пора к коню привыкать. С Ленькой вдвоем поедут в рысь, а потом в карьер. Бывало, Ленька спасует, взять не может барьер. Свалится и захнычет. Понятно, еще малец. Деев его поднимет, словно второй отец. Снова посадит на лошадь. Учись, брат, барьеры брать. Держись, мой мальчик, на свете. Два раза не умирать. Ничто она в жизни не сможет вышибить из седла. Такая уж поговорка у майора была. 10 лет пролетело. Кончилась тишина. Грохота загрохотала. Над родиной война! А вскоре в один из пасмурных северных вечеров, где ему в полк назначен, был лейтенант Петров. Деев сидел под картой при двух чадящих свечах. Вошел высокий военный, косая сажень в плечах. Первые 2 минуты майор его не узнал. Лишь босок лейтенанта о чем-то напоминал. А ну, повернись к свету! И свечку к нему поднес. Те же детские губы, тоже курносый нос. А усы, так ведь это сбрить и весь разговор. Ленька? Так точно, Ленька! Тот самый товарищ майор! Значит, закончил школу? Будете вместе служить? Жаль, до такого момента отцу не пришлось дожить. У Леньки в глазах блеснула непрошенная слеза. Он скрипнул зубами молча, отер рукавом глаза. И снова пришлось, как в детстве, майору ему сказать. Держись, мой мальчик, на свете! 2 раза не умирать! Ничто на жизни не сможет вышибить из седла! Такая уж поговорка у майора была. Мы сняли куклу со штабной машины, спасая жизнь, ссылаясь на войну. 3 офицера, храбрые мужчины, в машине ее бросили. Одну. Привязанная ниточкой за шею, она, бежать отчаявшись давно, смотрела на разбитые траншеи, дрожа в своем холодном кимоно. Земли и бревен взорванные глыбы. Кто не был мертв, тот был у нас в плену. В тот день они и женщину могли бы, как эту куклу, бросить здесь, одну. Когда я вспоминаю поражение, всю горечь их, отчаяние и страх, я вижу ни воронки в 3 сажени, ни трупы на дымящихся кострах. Я вижу глаз ее косые щелки, пучок волос, затянутый узлом. Я вижу куклу на крученом шелке, висящую за выбитым стеклом. По дороге прифронтовой, за поясом, как в строю, шел боец шинели новой, нагонял свой полк стрелковый, роту первую свою. Шел легко и даже браво, по причине по такой, что махал своей правой, как и левой рукой. Вдруг сигнал за поворотом. Дверцу выпросил шофер. Говорит: «Садись, пехота».
Щеки снегом бы натер. Далеко ль? На фронт, обратно. Руку вылечил. Понятно. Не герой? Покамес? Нет. Доставай тогда кисет. Грузовик гремит трехтонный. Вдруг колонна впереди. Будь ты пеший или конный. А с машиной стой и жди. От глухой лесной опушки, да, невидимой реки встали. Танки, кухни, пушки, тягачи, грузовики. Легковые, криво-косы. Ну, вряд, не вряд, вперед, назад. Гусеницы и колеса на снегу еще лежат. Вот беда, во всей колонне завалящей нет гармонии. А мороз не стыд не сесть. Слушай, друг, гармонь-то есть? У кого гармонь, ребята? Да она-то здесь, браток, оглянулся виновато на водителя стрелок. Так сыграть бы на дорожку. Да сыграть оно не вред. Так что же делаю? Чья гармошка? Чья была, того, брат, нет. И сказал уже водитель вместо друга своего. Командир наш был любитель. Схоронили мы его. Так, с неловкой улыбкой поглядел боец вокруг, словно он кого ошибкой нехотя обидел вдруг. Поясняет осторожно, чтоб на том покончить речь. Я считал, сыграть-то можно, думал, что ж оберечь. А стрелок вот в этой башне, он сидел в бою вчерашнем. Трое были мы друзья. Ну, нельзя, так уж нельзя. Я и сам понятен. Я другу брат войну, и ранение имел, и контузию одну. И опять же, посудите, может, завтра с места в бой. Знаешь что? Сказал водитель. Ну, сыграй ты с тобой. Только взял боец трехрядку, сразу видно, гармонист. Для начала, для порядка, кинул пальцы сверху вниз. И от той гармонии старой, что осталась сиротой, как-то вдруг теплее стало на дороге фронтовой. Что я знаю про стороны света? Вот опять с наступлением дня недоступные стороны света, как леса, обступают меня. Нет, не те недоступные земли, где дожди не такие, как тут, где живут носороги и зебры, и тюльпаны зимою цветут, где лежат на волнах кашалоты и на ветках сидят кокоду. Я сегодня иные широты и долготы имею в виду. Вот в распахнутой раме рассвета открываются стороны света. Сколько их? Их никто не считал. Открываются детство и старость, и высокие горы, усталость, и любви голубая дорога, и глухие низины порока, и в тумане багровом война. Есть такая еще сторона с небесами багрового цвета. Мы закроем вас, темные стороны света. Сколько есть неоткрытых сторон, все они обступают меня, проступают во мне, как узоры на зимнем окне, очень медленно тают и вновь открываются в раме рассвета недоступные стороны света. В ожидании дел невиданных из чужой страны, в сапогах под Берлином выданных, я пришел с войны. Огляделся, над белым бережком плывут облака, горожанки проносят бережно куски молока. И скользят на глаза на самые, натянув платок, и скрежещут полозья санные, и звенит ледок. Очень белое все и светлое, ах, как снег слепит. Начинаю житие оседлое, позабытый быт. Пыль очищена, грязь соскоблена, и конец войне. Ничего у меня не скоплено, все мое на мне. Я себя в этом мире пробую, я вхожу в права. То с ведерком стою над прорубью, то колю дрова.
растолку картофель отваренный, и обед готов. Скудно карточки оттоварены, хлебом тех годов. Но шинелька на мне починена, нигде не пятна. Ребятишки смотрят почтительно на мои ордена. И пока я гремлю, орудуя кочергой в печи, все им чудится, бьют орудия, трубят трубачи. Но снежинок ночных кружение за оконный свет, словно полное отрешение от прошедших лет. Ходят ходики полусонные и стоят у стены сапоги мои, привезенные из чужой страны. Три слишком, почти что четыре. По-нашему вышло, отбой. Победа хозяйка на пире. Так вот ты какая с собой, так вот ты какая, а мы-то представить тебя не могли. Дождем, как слезами омыто, победное утро земли. Победа! Не мраморной девой, извивающей мраморный стяг. Начав, как положено, слева, к походам приученный шаг. По теплой дождливой погодке, под музыку трубы сердец, шинель, ремня и пилотки. Как в отпуск идущий боец, победа идет по дороге, в сиянии майского дня. И люди на каждом пороге встречают ее, как родня. Выходит бойцу молодому и спихать водицы глоток, а парень смеется до дому и машет рукой на восток. Спать легли однажды дети. Окна все затемнены, а проснулись на рассвете. В окнах свет и нет войны. Можно больше не прощаться и на фронт не провожать. Будут с фронта возвращаться. Мы героев будем ждать. Зарастут травой траншеи на местах былых боев. Каждым годом хорошее встанут сотни городов. И в хорошие минуты вспомнишь ты, и вспомню я, как от вражьих полчищ лютых очищали мы края. Вспомним все, как мы дружили, как пожары мы тушили, как у нашего крыльца молоком парным поили, посидевшего от пыли, утомленного бойца. Не забудем тех героев, что лежат в земле сырой, жизнь отдав на поле боя за народ, за нас с тобой. Слава нашим генералам, слава нашим адмиралам и солдатам рядовым, пешим, плавающим, конным, утомленным, закаленным, слава павшим и живым. От души спасибо им. Шумом медленно и быстро не жалел солдатских ног. Матушка, ударил выстрел, покачнулся твой сынок. Thank you.
опрокинулся на спину и остыл среди осин. Матушка, не плачь по сыну, у тебя счастливый сын. Матушка, не плачь по сыну, у тебя счастливый сын.